Третий день диеты, рецепты даны для 2-3 порций, соблюдайте, пожалуйста, дневную норму калорий. Вот кипят мои груши, видите, они уже прозрачненькие такие. Добавляем молоко с крахмала. Помешиваем. Так вот, помешиваем. Все время помешивать надо, иначе сгорит все у нас, это закарамелизируется. Не нужно нам, чтобы закарамелизировалось. Помешиваем, все время помешиваем. Смотрите, уже густое становится. Тяжело одной рукой. Все, готово. Загустело, видите? Все, я выключаю, иначе оно сгорит. Все, пудинг готов. Очень вкусно, сладенько, вкусненько. Так, вот я сварила бульон на курочке. Теперь ложим петрушку корневую 80 грамм. Морковочку 80 грамм. Я немножко меньше у меня. Ножки куриные 250 грамм. Рис белый у меня 100 грамм. Вот 100 грамм. Укроп 60 грамм. Когда это все сварится, я ложу укроп. И кушаем мы потом. Перец душистый 1 грамм и лист лавровый 1 грамм. Соль. Соли нету. Без соли этот супчик. И 1,5 литра бульона. Гуляш из курицы с рисом. Ужин, оливковое ризотто и чай из шиповника. Не забываем, наши витамины, бактерии для кишечника.